Итак, друзья, всем привет! Сегодня новая проблема. Опять такая же. Не стала заводиться машина сигнализации с автозапуска и с ключа. В общем, причину я нашел. Это уже другая причина, уже не в тех папах, мамах, которые находятся на самом блоке сигнализации, а находится уже вот здесь. Вот это вот место. Тут мама с такими толстыми проводами, так скажем, реле стартера. Некоторые говорят, что нет реле стартера, а она есть. Вот такая реле, обычно 4-контактная. В общем, сейчас я вам покажу, как это все дело было. Сейчас ставим ключ в замок зажигания. Вот. Включаем зажигание. В общем, так поворачиваю ключ. И нифига. Стоит на ручнике. Сейчас снимем с ручника. Берем релюшку. И вот так вот мы ее сейчас поставим. Релюшку не менял, релюшка старая. Просто так все контакты дохнут. Вот, включаем зажигание. Вот и все работает. Машина на ручнике. Выключаем зажигание, машина работает. Закрываем дверь. Так, закрыл сигнализацию. Сейчас подождем там 25 секунд, 30. Сигнализация станет на автономное питание. И мы снова запустим машину уже с пульта. Короче, причин-то так-то много. У кого какие проблемы, бывает разно. Все, машина стала на автономку на заводе. Ну все, машина работает. Также и глушим. Удерживаем первую кнопочку. Все, что заглушили. Открываем двери. В общем, ребят, кому понравилась эта запись, прожмите пальчик. Ладно, всем удачи, пробуйте. Причин много. Всем пока.